Уважаемые коллеги, добрый день. Сегодня в нашей повестке вопросы восстановления, развития экономики, социальной, транспортной, социальной и прочей инфраструктуры Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. К этой теме с учетом масштабов и особой значимости идущей работы мы обращаемся постоянно. Вместе с коллегами из правительства, региональных команд оцениваем ситуацию в каждом из этих субъектов Российской Федерации. Смотрим, как реализуются конкретные ключевые проекты, направленные на создание новых рабочих мест, на повышение качества жизни людей, как в целом налажена координация действий органов государственной власти, госкорпораций, бизнеса, как налажена шефская помощь Донбассу и Новороссии со стороны других наших регионов и городов. Сегодня еще раз все эти вопросы отработаем с учетом самых оперативных последних данных, поступающих с мест. Сверим подходы, посмотрим, где нужны дополнительные усилия и акценты. Я уже сказал про усилия со стороны федерального центра, со стороны регионов и команд наших крупных компаний. Вот в целом это 41 федеральное ведомство, 26 госкомпаний и 82 региона шефа. Напомню, что ключевые цели были закреплены в программе социально-экономического развития наших исторических территорий, воссоединившихся с Россией. Все обозначенные здесь задачи мы обязаны решить в полном объеме. К 2030 году Донецкая и Луганская народные республики, Херсонская и Запорожская области должны выйти на среднероссийский уровень по всем основным показателям и, разумеется, по качеству жизни людей. Для этого потребуется построить заново или реконструировать объекты образования, культуры, здравоохранения, спорта, обеспечить развитие дорог, жилья и коммунального хозяйства, а также всей социальной инфраструктуры, создать новые рабочие места с достойными заработными платами. В целом, раскрыть колоссальный потенциал Донбасса и Новороссии. Отмечу, что в программе предусмотрено порядка 300 мероприятий. Сейчас по всем направлениям ведется ритмичная планомерная работа. Важно, что, несмотря на все известные сложности, а их достаточно, разумеется, в том числе и в сфере безопасности, непростую обстановку, несмотря на все это, уже многое сделано. Так активно идет полноценная интеграция регионов в общероссийское экономическое, образовательное, социальное и правовое пространство. За период с 2022 года восстановлено и построено почти 23 тысячи различных объектов, порядка 22,8. Что это такое? Это жилые дома, школы, больницы, поликлиники, коммунальная и электросетевая инфраструктура. Отремонтировано свыше 5,4 тысяч километров автодорог, включая участки трассы Новороссия, которая не только по сухопутному коридору связала Крым со всей страной, но и стала частью маршрута «Азовское кольцо», современной автомобильной дороги вокруг Азовского моря, ставшего внутренним морем России. Эта трасса даст хороший импульс развитию Крыма, Севастополя, Краснодарского края, Донецкой Народной Республики, Ростовской, Запорожской, Херсонской областей. Дополнительно свяжет все эти регионы. Плотнее интегрирует их в транспортную сеть страны. В планах восстановить еще более 9,6 тысяч километров дорог в Донбассе и Новороссии. А значит, довести до 60% долю региональных и межмуниципальных дорог, отвечающих нормативному состоянию в России. То есть здесь будет обеспечен выход на общероссийский показатель. Важнейший приоритет обеспечения граждан жильем. Обращаю внимание, необходимо наращивать объем жилищного строительства. Для этого активнее формировать банк земельных участков, создавать привлекательные режимы для работы застройщиков, учитывать их готовность трудиться в сложных условиях. Одновременно будем
как и по всей стране мы это делаем, реализовывать программы капитального ремонта многоквартирных домов и расселения аварийного фонда. Об этом также сегодня поговорим. Особое внимание поддержке всех отраслей экономики, промышленности и сельского хозяйства, финансовой, банковской инфраструктуры и, конечно, предпринимательства, малого, среднего предпринимательства и бизнеса. Здесь у нас уже действует целый комплекс инструментов и механизмов, в том числе различные программы субсидирования и льготного кредитования, режим свободной экономической зоны. Сегодня оценим их востребованность и эффективность. Еще раз хотел бы повторить. Промышленные, аграрные, логистические, экономические возможности Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей, они очень большие, огромные. Они вносили значимый вклад в развитие всей нашей страны и в дореволюционный период, и в советское время. Здесь формировались блестящие, именно блестящие, научные, профессиональные школы. Работали высококвалифицированные специалисты. Да, в то время, когда они входили в состав Украины, особенно вот в последнее десятилетие, конечно, все финансировалось там по так называемому остаточному принципу и приходило в упадок. И нам нужно уже на новом этапе в полной мере раскрыть, реализовать этот огромный потенциал, обеспечить мощный перезапуск и развитие экономики наших исторических регионов, укрепить их финансовую базу, повысить самодостаточность. Все ресурсы и возможности для этого есть. Главное, чтобы люди видели перемены к лучшему, возвращались домой, на своей, на родной земле работали, учились, растили детей и строили планы на будущее. Давайте перейдем к работе. Марат Шахрезянович. Уважаемый Владимир Владимирович, с 2022 года по вашему поручению ведется активная работа по восстановлению и развитию новых регионов. Утверждена программа социально-экономического развития до 2030 года, охватывающая широкий спектр вопросов развития новых регионов. С 2024 года в рамках нее реализуется государственная программа восстановления жилья и инфраструктуры. Дополнительно к этому на рабочей группе утверждены подготовленные федеральными ведомствами специальные программы в сферах жилья, энергетики и ЖКХ до 2030 года. В восстановлении новых регионов активное участие принимают регионы-шефы и госкомпании, которые также утвердили планы работ до 2030 года включительно. Сегодня это самый масштабный инфраструктурный проект страны. Мы не только восстанавливаем жилье и инфраструктуру, но и строим и открываем новые знаковые объекты высокого уровня. Это многопрофильный медицинский центр ФМБА в Мариуполе, перинатальный центр в Донецке, филиал Нахимовского военно-морского училища Минобороны в Мелитополе. Завершен первый этап круглогодичного молодежного образовательного центра «Маяк» в Запорожской области. В соответствии с вашим поручением строится многопрофильный педиатрический центр в Мелитополе. Идем даже с опережением графика. Завершена большая часть работ по восстановлению Мариуполя. Активно работаем в северодонецкой агломерации. Отмечу, что программа социально-экономического развития является живым инструментом. Мы видим, что увеличивается население северодонецкой агломерации, появляется дополнительный объем работ по вновь освобождаемых городах и поселках. Также приступаем к работе по северной части Донецка. Вот по Лисичанску могу сказать, что у нас количество жителей там постоянно прибывает, и сейчас мы планы по восстановлению Лисичанска наращиваем. Программа спланирована так, чтобы обеспечить именно комплексный подход, поставить во главу угла человека, его нужды и потребности. С 2025 года важным инструментом развития являются национальные проекты. Необходимо обеспечить участие Донбасса и Новороссии во всех мероприятиях национальных проектов, достигнув к 2030 году показатель нацпроектов не ниже среднероссийского уровня. Это задача региональных властей и федеральных ведомств, которую мы вместе решаем и держим на особом контроле. Администрация президента совместно с правительством и главами субъектов и региональными командами на базе мастерской управления «Сенеж» подробно рассмотрели вопросы участия новых регионов в мероприятиях нацпроектах, в том числе в национальном проекте «Инфраструктура для жизни».
Нацпроект «Инфраструктура для жизни» предусматривает строительство жилья, объектов ЖКХ, дорог и мостов, обновление общественного транспорта, возведение объектов социальной инфраструктуры. В рамках этого нацпроекта вместе с регионами определили перечень из 98 опорных населенных пунктов, инфраструктуру развития которых мы будем держать на особом контроле. В соответствии с вашим поручением, качество жизни в опорных населенных пунктах должно вырасти не менее чем на 30% к 2030 году. Регионы завершают разработку соответствующих планов и развития. Часть планов уже реализуется. Владимир Владимирович, озвучу несколько цифр по текущим итогам реализации программы социально-экономического развития. С 2022 года первоочередной задачей было восстановление жилья. На сегодняшний день восстановлено 6560 многоквартирных домов. Это более 20 миллионов квадратных метров. Прежде всего, это пострадавшее жилье. Важный вопрос восстановления поврежденных ИЖС. Собственникам выплачиваются компенсации, размер которых регулярно индексируем. 41 тысяча жителей получили выплаты за утраченное и поврежденное жилье. Впервые за постсоветскую историю реализуем на территории Донбасса и Новороссии программу капитального ремонта МКД. Раньше этой программы не было, платы за капремонт не было, состояние жилищного фонда достаточно ветхое. Утвердили программу замены лифтов впервые. Проводим обследование аварийного жилья, запускаем программу расселения аварийного жилья. Одно из ключевых направлений – это развитие инвестиционно-жилищного строительства. Задача здесь амбициозная. Выйти к 30 году на среднероссийский показатель ввода жилья, подходим к этому вопросу комплексно. В первую очередь разрабатываем градостроительную документацию. 15 мастер-планов на сегодняшний день уже разработаны и утверждены. Еще 75 мастер-планов в планах до 30 года. Разрабатываем мастер-планы для прибрежной зоны в увязке с потенциалом развития туризма и жилищного строительства. Реализуем меры по увеличению градостроительного потенциала. Для этого уже сформирован банк земельных участков, предлагаемых к вовлечению в жилищное строительство. Сейчас он включает в себя 619 земельных участков с градостроительным потенциалом более 20 миллионов квадратных метров. Запущена программа страхования военных рисков по объектам жилищного строительства. В соответствии с вашим решением работает льготная ипотека, которая очень востребована. С Министерством финансов в этом году мы уже увеличили лимит по данной программе. В тесной увязке с восстановлением жилья реализуется программа восстановления и модернизации ЖКХ. В ряде населенных пунктов 80% износ был труб. На сегодняшний день восстановлено и модернизировано 4130 объектов, более 1300 километров сетей. Разработаны современные комплексные схемы теплоснабжения и водоснабжения регионов, в том числе до таких крупных городов, как Северодонецк, Мариуполь, Мелитополь и Геничинск. Реализуем мягкую политику постепенного доведения тарифов на ЖКУ до уровня соседних регионов до 30 года. Запустили меры социальной поддержки населения вместе с социальным блоком при оплате за жилищно-коммунальные услуги. Остановлюсь на дорожном строительстве. Все планы по развитию автодорожной инфраструктуры до 30 года составлены, с каждым регионом подписано. Лично главы подписали все планы, какая дорога в каком году будет отремонтирована либо построена. Предусмотренные вашими указами показатели по нормативному состоянию дорожной сети будут выполнены. По региональным межмуниципальным дорогам идем с опережением. Еще одна важная задача – привести в порядок дороги внутри населенных пунктов. Внутри правительством принято решение об увеличении финансирования работ на УДС. Региональные команды каждый год наращивают объем работ по УДС. Но достичь этого показателя будет не просто состояние внутри населенных пунктов достаточно плохое. В части нового маршрута Азовского кольцо отмечу, что мы восстановили дорожное покрытие на участке по территории новых регионов 348 километров. Это был первый этап работы. Сейчас мы расширяем до 4 полос наиболее интенсивные участки, и уже от Ростовской области до Мариуполя 50 километров доведено до 4 полос. Приступили к обходу Мариуполя. Раньше у нас весь трафик шел через центр города. В социальной сфере также достигли определенных результатов. 2,5 миллиона граждан получают социальные и пенсионные выплаты. Восстановили и построили порядка 300 объектов здравоохранения, более 1700 объектов образования, в том числе вузы, школы, садики. Около 500 объектов культуры, спорта и социального обслуживания. Совместно с единым заказчиком сформировали отраслевые программы восстановления объектов в сферах образования, здравоохранения, культуры, спорта, социального назначения до 30 года.
Все программы выверили, деньги в бюджете предоставили, также министерства посмотрели, свои программы утвердили, с Татьяной Алексеевной все отработали, 2300 объектов, четко понимаем, что будем делать. Развитие регионов невозможно без перезапуска экономики. Приток инвестиций и росту деловой активности способствует свободная экономическая зона. Число участников растет и достигло 365 участников, объем заявленных инвестиций более 257 миллиардов, количество работников, которые будут задействованы, более 100 тысяч. Активно работаем с Фондом развития территорий вместе с регионами, темпы вот просто ежемесячно добавляются. В рамках прошедшего Санкт-Петербургского экономического форума мы впервые провели круглый стол по привлечению инвестиций в наши регионы. Хочу отметить, что инвесторы проявляют большой интерес, включая даже иностранных. Есть официальные заявки от иностранных инвесторов на участие в работе по новым территориям. Предоставление комфортных условий инвестирования, сопровождение проектов, внимание к проблемам и вопросам инвесторов должны стать для новых регионов приоритетом работы региональных команд. Есть хорошие примеры, например, Каранский карьер по промышленности стройматериалов. В 2022 году инвестор зашел, наш российский, прекрасно сделал предприятие, работает ежегодно, развивается. В области сельского хозяйства не просто восстанавливаются объекты сельского хозяйства, например, в Луганской Народной Республике построены новые комбикормовые заводы, новые фермы с мерами поддержки Минсельхоза. То есть видим, в каждом регионе активно идет работа. С Дмитрием Николаевичем Чернышенко обсуждаем программы по развитию туризма. Есть крупный проект строительства фактически нового туристического города в Запорожской области. Туризм вообще у нас сфера такая, которая имеет огромный плюс. И, кстати, в этом году, могу сказать, Владимир, вот вы были на пляже в Мариуполе, который бы реконструировали полностью. В этом году места нет совсем. Туристы поехали в Мариуполь отдыхать со всей страны. Значит, мы видим, что эта тема очень перспективная. Руководству регионов нужно лично сопровождать важные проекты, вести инвесторов, как говорится, за руку. Это приоритетная задача на ближайшее будущее. Уважаемый Владимир Владимирович, после вашего поручения к работе в воссоединенных регионах, наряду с Промсвязьбанком, который с первого дня с нами работал, приступили такие крупные банки, как Сбербанк и ВТБ. Открыто 600 банковских отделений, установлено 4100 банкоматов, выдано почти 5 миллионов банковских карт. Кредитный портфель более 145 миллиардов, и отмечу, что у нас такая динамика, что за первых полгода рост в 1,5 раза. Но при этом, чтобы нам достигнуть среднероссийских показателей, нам нужно еще в разы увеличить объем кредитования и привлечения инвестиций на территорию. Совместно с Росреестром и ППК Роскадастр организована масштабная работа по проведению сплошной инвентаризации и постановке на учет всех объектов недвижимости. Мы в порядке эксперимента идем сплошной инвентаризацией. Этот проект затрагивает свыше 5 миллионов объектов. На сегодняшний день поставлено 3,5 миллиона уже на учет. В конечном итоге эта работа позволит людям оформить свое жилье и земельные участки, развивать экономику, привлекать инвесторов, получать кредиты и увеличивать налоговые поступления. Принимая меры, уже привели к росту налоговых поступлений. Общий объем налогов за 2024 год составил более 350 миллиардов рублей и вырос на 70% к 2023 году. В 2025 году рост налогов продолжается, идет большая системная работа. При этом поступления в региональные бюджеты в прошлом году выросли в 2 раза, что позволит направить дополнительные ресурсы на дополнительное развитие именно по своим программам. Это результат роста экономики, восстановления жилья и инфраструктуры регионов. Новые регионы обеспечивают дополнительный спрос на продукцию предприятиям всей России и способствуют ее развитию. Владимир Владимирович, хочу сказать вам большое спасибо за то внимание, которое вы оказываете постоянно развитию новых регионов. Мы вам регулярно докладываем, все решения принимаются максимально быстро. Если бы не было, конечно, такой системы, мы не могли бы достигнуть этих результатов. Также хочу сказать слова благодарности председателю правительства, всем курирующим министрам, вице-премьерам, отдельно администрации президента. Мы работаем в одной команде, главам новых регионов и их команд, всем участникам этого проекта, федеральным ведомствам, регионным шефам, госкомпаниям. Большая благодарность Государственной Думе и Совету Федерации. Более 200 законов и поправок мы приняли, чтобы интегрировать новые регионы. Отдельно хотел поблагодарить коллег из Федеральной службы безопасности, Генпрокуратуры, Минобороны, МВД, МЧС, Росгвардии, которые обеспечат решение
решения вопросов безопасности и соблюдения законности правопорядка. Без этого мирную жизнь тяжело организовать. Владимир Ильич, за что им огромное спасибо. Задачи стоят масштабные и сложные. Понимание, каких решить у нас есть. Системная работа по максимальной интеграции новых регионов выстроена. Хотя работы, конечно, еще очень много. Уверен, что мы все поручения выполним. Предлагаю перейти к церемонии открытия объектов. Мы вот специально не готовились. У нас каждую неделю новый объект открывается. Поэтому вот те, которые были готовы в ближайшие неделю, пожалуйста, посмотрите и предлагаю их открыть. Спасибо. Хорошо, спасибо большое. Давайте посмотрим, что реально в регионах происходит. Начнем с Донецкой Народной Республики. Пожалуйста, Мариуполь, Четвертаков Дмитрий Викторович. Спортивный комплекс «Лидер». Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Разрешите вам представить стадион «Западный». Это один из лучших стадионов в Мариуполе. Стадион находится в густонаселенном районе. На стадионе 4 дополнительных площадки. Это площадка волейбола, баскетбола, воркаут-зоны и площадка для мини-футбола. Стадион находится в шаговой доступности у общеобразовательных школ. Стадион готов на 100%. Мы уже готовы принимать учебно-тренировочные занятия, спортивные мероприятия. Также стадион одновременно может принимать до 100 человек. Мариупольская спортивная общественность говорит вам огромное спасибо за такой подарок. Большое спасибо. Там рядом с вами спортсмены как раз. Может быть, они что-то скажут. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Меня зовут Мушак Анастасия, мне 16 лет, и я занимаюсь спортом, а точнее боксом уже 2,5 года. Также я хотела бы вас очень поблагодарить за такой подарок нам, за такой красивый, чудесный стадион. Очень бы хотела поблагодарить строителей за то, что они, не покладая рук, делали для нас, для того, чтобы мы прогрессировали, для того, чтобы мы выступали и показывали Россию на мировом уровне. Вы можете в нас не сомневаться, мы добьемся успехов, мы будем прогрессировать и показывать результаты. Спасибо вам большое. Никто не сомневается, что вы покажете наилучшие результаты. Тем более есть возможность сейчас тренироваться на новой площадке, на такой хорошей. Я желаю вам всяческих успехов. Денис Владимирович, добавите что-то, пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, здесь только слова благодарности. Здесь особый акцент делается как раз на массовом спорте. И вот такой стадион, это очередной стадион, Владимир Владимирович, в Мариуполе, тем более в шаговой доступности. Это все-таки жилмассив очень большой. Теперь такая возможность и у спортсменов, да и просто у всех желающих есть все-таки. Поэтому здесь строителям отдельные слова благодарности, потому что в срок ремонтируются, а ребята ждут, видят, когда их объекты, которые, я вам честно скажу, помимо повреждений от боевых действий, этот стадион, просто от безвременья украинского, если посмотреть фотографии до и после, мы все поймем, здесь все очевидно. Поэтому эта работа продолжается. Спасибо вам, спасибо всем, кто поддерживает, федеральному центру. Мы с Муратом Шахрезяновичем часто как раз уделяем внимание таким объектам и стараемся еще больше включить в программу, потому что это важно и действительно большое количество людей как раз затрагивает такие объекты. Спасибо большое. Сколько в этом районе примерно людей проживает, в микрорайоне? Я думаю, что порядка 60 тысяч, если брать весь район. Спасибо. Спасибо большое. Ребята, вам успехов, всем спортсменам, и начинающим, и уже добившимся каких-то результатов. Вам всего самого доброго, успехов. Давайте переберемся в Луганскую Народную Республику. Сидоров Владимир Николаевич, пожалуйста, спортивная школа города Первомайска. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Уважаемый Владимир Владимирович, от имени трудового коллектива спортивной школы, от спортивной общественности города Первомайска благодарю вас за то, что вы уделяете большое внимание развитию физической культуры и спорта в нашей стране. Благодаря вашей программе
восстановления спортивных объектов, новых территорий. В нашей спортивной школе отремонтирован и восстановлен плавательный бассейн. В нашей школе работает на сегодняшний день 4 отделения по видам спорта. Это тяжелая атлетика, отделение спортивной гимнастики, отделение волейбола, отделение футбола с вводом в эксплуатацию после ремонтно-восстановительных работ плавательного бассейна у нас открывается отделение спортивного плавания. И мы готовы приступить к работе в этом плавательном, прекрасном, современном бассейне. С вами рядышком тоже спортсмены находятся? Да, рядом с нами спортсмен. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Меня зовут Белоус Егор, мне 14 лет. Я кандидат в мастера спорта по спортивной гимнастике. И от лица всех спортсменов нашей спортивной школы хочу искренне вас поблагодарить за помощь в развитии спорта в нашем городском округе. Теперь со своими друзьями я смогу разнообразить наши занятия и лучше подготовиться к соревнованиям. Я знаю, что этот ремонт стал возможен благодаря вашей поддержке. Большое вам за это спасибо. Егор, а ты как долго занимаешься? С какого возраста ты начал заниматься спортивной гимнастикой? Я начал заниматься с 5 лет и занимаюсь уже до сих пор. Сколько часов в день ты занимаешься? В день у нас тренировки по 2 часа, 6 раз в неделю. Ну, 2 часа в день, да? Да. Ну, это нагрузка очень приличная. Я желаю тебе успехов. Это красивый очень, но сложный, такой физически затратный вид спорта. Если улучшение условий тренировки вам поможет, я имею в виду тебе и твоим друзьям, спортсменам, то мы все вместе будем очень рады. Успехов тебе и всей твоей секции спортивной. Спасибо. Всего доброго. Пожалуйста, Северодонецк, Кривых Артем Валерьевич. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Северодонецкая специализированная школа номер 17 была построена в 1975 году. Однако во время активной фазы боевых действий в нашем городе здание школы значительно пострадало. Были разрушены крыша, были пробоины в стенах, отопительная система была полностью непригодна. В феврале 2024 года в нашей школе начались ремонтно-восстановительные работы. И сейчас мы имеем самую яркую и красивую школу. Хочется выразить огромную благодарность вам, Владимир Владимирович, всем нашим строителям и жителям необъятной Родины, которые сумели создать столь комфортные условия для наших учителей и учеников. Теперь в школе, помимо современных учебных кабинетов, у нас есть футбольное поле с синтетическим покрытием, баскетбольная площадка, тренировочный уличный комплекс для тяжелой атлетики, пищеблок с современным оборудованием, зал приема пищи и многочисленные зоны отдыха для детей. Школа по праву является одной из лучших в Луганской Народной Республике. И наши родители совершенно уверены, что их дети получат все необходимое для обучения и формирования настоящего луганского характера. Также педагогами, родителями и детьми было принято решение ходатайства. Это присвоение Северодонецкой специализированной школы номер 17 имени Феликса Эдмундовича Дзержинского за его твердость, храбрость принятия решений и трудолюбие. Поэтому огромное вам спасибо, Владимир Владимирович, за то, что вы делаете для нашей могучей страны. Вам спасибо за вашу работу с юным подрастающим поколением наших спортсменов. С вами рядышком кто находится? Пожалуйста, может быть, им слово передадим. Это наши ученики, да. Владимир Владимирович, здравствуйте. Меня зовут Ярошевич Данил. Я в этом году в этой школе окончил 9 класс с отличием и планирую обучаться в этой школе далее.
Хотел от лица всех школьников поблагодарить вас и всех, кто принимал участие в улучшении школы. Огромное вам спасибо. Мы будем относиться к ней бережно и с любовью. Я на это очень рассчитываю. А чего не хватает-то? Да я даже не знаю, затрудняюсь ответить. В нашей школе теперь есть все. И я раньше и сейчас занимаюсь борьбой самбо и дзюдо. И в такой прекрасной школе есть возможность продолжать заниматься спортом и самбо. Здорово. У вас для самбо и дзюдо разное покрытие? Ковры разные? Ну, вообще, да. Ну, как, в общем, они разные или нет? Для дзюдо татами? Ну, разные, для... да, разные. Там татами и там маты. Да, Да, разные. Да, разные. Ну, отлично. Такая мелочь имеет значение для достижения конкретного, конечного результата. Так что я очень рад за вас и желаю вам успехов. Спасибо. Угу. Так, кто-то еще скажет? Все? Добрый день, Владимир Владимирович. Я представитель родительского комитета и являюсь одновременно отцом двоих учащихся средней школы номер 17. Вот Данил и Дмитрий, это мои дети. И хочу вам от лица родительского комитета, от всех родителей выразить искренние слова благодарности вам, Владимир Владимирович, и всем, кто принимал участие в восстановлении нашей школы. Спасибо вам, спасибо всем. Ясно. Самые наилучшие пожелания передайте всем вашим коллегам по этому комитету. Надеюсь, что и новые объекты тоже помогут вам решать те задачи по воспитанию детей, которые вы перед собой ставите. Вам всего самого доброго. Спасибо большое. Перебираемся в... Да, может быть, Леонид Иванович что-то добавить? Да, добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Я также хотел бы от себя лично, от всех жителей нашей республики выразить слова огромной благодарности лично вам, правительству нашей великой страны, всем представителям регионов, которые оказывают нам помощь в восстановлении и развитии, не только тем, которые оказывают сегодня помощь вся страна. И мы видим, какие прекрасные объекты, и абсолютно подтверждая слова Марата Шакирзяновича, такие объекты сдаются буквально каждую неделю. Все, кто помогает нам строить, к строительству относятся абсолютно искренне, с душой, с пониманием. Вот. Установлены очень хорошие отношения со всеми, поэтому спасибо огромное. Я уверен, что наши детишки в спортивной школе будут повышать свои достижения в спорте, а в школе будут воспитывать в себе действительно наш луганский характер, наш русский характер, наш русский дух, будут образованными, грамотными и будут служить верой и правдой нашей великой стране, способствовать ее дальнейшему развитию и процветанию. Спасибо огромное. Успех. Благодарю вас. Перебираемся в Запорожскую область. Пожалуйста, Гуцал Татьяна Григорьевна. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Наша школа шахматная образована в 1981 году. Я, можно сказать, старожил этой школы. Работаю я в этой школе с 1982 года. И поэтому на протяжении многих лет у нас очень много происходило в нашей школе, которая была одна из лучших в Советском Союзе, очень много турниров, от городских до всесоюзного уровня. И я хочу сказать об одних соревнованиях, очень знаковых для нашей школы, для нашего города. В 1986 году нашему провинциальному городку, прекрасной школе, было предоставлено провести 18-й финал всесоюзной белой ладьи среди общеобразовательных школ. Так как я была участником этих соревнований, то есть судила эти соревнования, поэтому очень много было значимых таких у нас мероприятий именно на этой ладье. Приехало к нам 20 команд, и нам, как хозяевам, тоже была предоставлена такая возможность нашему городу выставить команду. Кроме того, приехала впервые страна Болгария. А открывал наш турнир 7-й чемпион мира Василий Смыслов. Наши все ребята, которые показали хороший уровень игры, попробовали мелитопольскую черешню, покупались в Азовском море. Поэтому это действительно был праздник для наших ребят и для всех присутствующих на этом турнире. Город помогал очень хорошо. Кто давал краску, кто кондиционеры. А Мелитопольская трикотажная фабрика
для ребят 3000 школьников пошила одежду шахматных фигур. И было шествие от центра города до шахматной школы. То есть это было настолько яркие соревнования, что они запомнились на всю жизнь, наверное, всем участникам этих соревнований. Очень было интересным и закрытие соревнований. В центре города, на центральной площади, была нарисована шахматная доска, в которой 7-й чемпион мира Василий Смыслов с одесским гроссмейстером сыграли партию вживую фигурами. Детки, например, говорили «ход Е2 и 4», и ребенок белой пешечкой передвигался с одной клеточки на другую. Поэтому было как открытие очень красочное, так и закрытие. Но прошли годы, и наша школа требовала, конечно, капитального ремонта, которого за эти годы ни разу не было. Зимой было холодно, летом было жарко. И вот это чудо произошло. В нашей школе, благодаря вам, Владимир Владимирович, благодаря Министерству спорта, Сергею Корякину, наша школа произвела ремонт. И не только ремонт был произведен очень качественный. Ребята получили комфортабельные условия, но была обновлена шахматная мебель, шахматный инвентарь. Поэтому огромное всем спасибо, кто помог в организации такого ремонта. Спасибо огромное. Полина Олеговна, рядом с вами, видимо, шахматисты стоят. Может быть, дадим им слово? Кому? Здравствуйте, Владимир Владимирович. Я Пузанова Полина, занимаюсь шахматами 9 лет. Шахматная школа – это очень необычное... Ремонт в шахматной школе – это очень необычное событие. Его не было очень много лет, поэтому я очень благодарна этому. В шахматной школе произвелись новые перемены, и я очень рада этому. Спасибо всем. В шахматной школе стены это не просто стены, это наш второй дом, и в нем мы развиваемся. От всего города я хочу сказать вам спасибо. Вам успехов. Полина Олеговна, а вот вы держите за плечи, это тоже шахматист в бабочке? Да, это мой ученик. Маленький ученик Павел. Как его зовут? Как зовут? Паша. Что-нибудь скажи? Скажи здравствуйте. Сколько же... Привет. Сколько же тебе лет? 7. 7. Ты уже играешь в шахматы? 2 года, скажи. 2 года. 2 года. Молодец какой. А в соревнованиях ты принимал уже каких-то участие? В соревнованиях принимал участие? Принимал. Каких? Ну и Скажите, как результаты? Ты выигрывал на этих соревнованиях? Разряд, скажи, выполнил. Паша. Скажи. Он уже выполнил 3-й юношеский сейчас в соревнованиях в городе Ялте, в Ростовской области. Вот. У нас онлайн-турнир международный, единый в формате. Мы играли в Мелитополе, наша команда Запорожской области, а Паша поехал прямо в Москву и участвовал прямо там, где была площадка этого турнира. Так что, Здорово. так что он уже принимает участие, занимается у нас и показывает. Я думаю, что это будущий у нас чемпион. Я искренне поздравляю и тренеров, и спортсменов, шахматистов, и желаю вам всего самого доброго. Спасибо. Спасибо. А взрослым большое спасибо за то, что уделяете столько внимания подрастающим шахматистам, будущим чемпионам. Спасибо большое. Владимир Ильич, разрешите одну короткий комментарий? Уснули. Да, пожалуйста. За полгода мы сделали 5 шахматных клубов, это вот только один. Значит, отремонтировали все помещения, руководители регионов, все представили помещения, отремонтировали за счет бюджета, а начинку за счет средств благотворителей. Вот 5 клубов таких работает сейчас в новых регионах, а сегодня только смотрим Здорово, один. очень хорошо. Евгений Витальевич.
добавить? Уважаемый Владимир Ильич, я хотел бы, у меня особое, конечно, трепетное отношение к этой школе, потому что в 1982 году я был первым учеником этой шахматной школы, и как раз Татьяна Григорьевна, вот присутствующий тренер, наш заслуженный человек, очень известный в городе, она давала мне мой первый шахматный разряд. Это, конечно, для меня ремонт в этой школе и вообще то, что она зажила новой жизнью, конечно, огромное внутреннее впечатление, как и для всех мелитопольцев, для тех тысяч спортсменов, которые прошли через шахматную школу, через кабинеты Татьяны Григорьевны. И, пользуясь возможностью, благодарю ее за ее огромный труд, за то трудные времена, которые были в 90-х, что она не покинула свое рабочее место и осталась с детишками. И вам, Владимир Владимирович, огромное спасибо за вашу заботу. Мы знаем, как вы заботитесь о материнстве, детстве, о спорте, о молодежи нашей. И это очень высоко ценят запорожцы. За эту шахматную школу, которая у нас еще открываются, мы благодарим вас. Спасибо огромное. Успехов всем хочу пожелать. Спасибо. Так, перебираемся в Херсонскую область. Челебиев Ильми Саид Ибрагимович, пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, благодаря вашей поддержке в нашем поселке открывается новый физкультурно-оздоровительный спортивный комплекс на территории Новоалексеевской школы номер 2 Генического района. Современный спортивный объект стоимостью 184 миллиона рублей реализован силами шеф-региона Республики Адыгея. Объект рассчитан на посещение более 1000 детей в год и включает в себя физкультурно-оздоровительный комплекс на 800 квадратных метров, многофункциональное игровое поле для занятий групповыми видами спорта и оборудованную спортивную площадку. Общая площадь объекта 2500 квадратных метров. Таким образом, мы уже сегодня создаем условия, в которых каждый ребенок сможет раскрыть свой потенциал, стать сильнее физически, так и духовно. Но спортивный зал оснащен всем необходимым оборудованием, чтобы занятия были не только эффективными, но и интересными, а также, что приносили достойный результат. В новом учебном году запустим различные спортивные секции, такие как бокс, киокушин-карате, кикбоксинг, дзюдо, вольная греко-римская борьба, легкая атлетика, акробатика, шашки, шахматы, настольный теннис, а также игровые виды спорта, такие как футбол, волейбол и баскетбол. Наш комплекс – это вклад в здоровье, сильное и успешное будущее молодого поколения России. И с сегодняшнего дня он станет центром притяжения для нового поколения спортсменов. Вы слышите нас? Да. Отлично. Пожалуйста, кто-то, может быть, еще скажет из тех, кто рядом с вами стоит. Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Меня зовут Арина, мне 16 лет. Я закончила 10 класс, кстати, тоже с красным аттестатом, перехожу в 11. Недавно в нашем поселке Новоалексеевка произошло замечательное событие. Открылся новый спортивно-оздоровительный комплекс, который стал настоящим украшением для нашего поселка. Я с детства занимаюсь волейболом, и раньше мне приходилось ездить на тренировки в город за 20 километров. Теперь же рядом с моей родной школой у меня есть возможность совершенствовать свои спортивные навыки и достигать новых результатов. Спасибо вам большое за это, Владимир Владимирович. Кто-то еще, может быть? Нет? Ладно. Ильмиз Саид Ибрагимович, я посмотрел, там ребята у вас тренируются за вашей спиной. Ага. Футболисты. Вот видите, я вижу, что они делают. Пресс подкачивают. Ручки-то лучше бы за голову закладывать, а не просто так приподниматься. Вы им подскажите, пожалуйста. Обязательно. Да. А так все правильно. Вот, видите, как будто услышал, исправился. Всего вам доброго, успехов. Всего хорошего. Спасибо большое. Спасибо. Так, ну мы теперь продолжим в другом режиме. Владимир Владимирович, можно тоже добавить? Да, пожалуйста, Владимир пожалуйста. Просто я да, я здесь с вами. Прошу вас, Владимир Васильевич. Да, я добавлю огромное спасибо вообще за вот программу шефской помощи, потому что шефы делают просто колоссальные вещи. Понятно, что у них тоже есть
свои задачи и проблемы, но тем не менее этот вот комплекс создали и построили адыгейцы, строители из Адыгеи. И он на самом деле, знаете, еще до 22 года при Украине такие комплексы просто и не снились, наверное, вот в небольших населенных пунктах. А теперь он есть такой комплекс. И там действительно занимается, он стал центром притяжения не только для вот школьников, ребятишек, девчонок, мальчишек. Там футбольное поле, и рядом там и полный такой спортзал с раздевалками, с душевыми для мальчишек и девчонок отдельно. Там можно заниматься волейболом круглогодично, он отапливается, все хорошо. Поэтому вот такие комплексы, они это будущее нашей страны. Я и вам огромное спасибо, и всей команде администрации президента, ну и Адыгея, которая вот именно этот комплекс создала. Вот видите, там это многонациональный поселок рядом с Геническим, но там просто такой физкультурный центр у нас сейчас. Сам бы занимался, но пока далеко. Спасибо. В Адыгее очень хорошо развит спорт по отдельным направлениям. Там добивались выдающихся результатов. Я это очень хорошо знаю, потому что это касается и единоборств. Ну и еще раз хочу обратиться ко всем коллегам, которые находятся на прямой связи в регионах сегодня. Вам всего самого доброго, успехов на новых площадках. Спасибо.